Друзья, поздравляю вас с Новым годом. Обычно, каждый год, все желают друг друга нового счастья. Но я считаю, что счастья не бывает ни нового, ни старого. Оно либо есть, либо его нет. Так вот, я желаю, чтобы у вас оно было. И чтобы было его у вас ровно столько, сколько вы можете и хотите подарить его другим. А еще, друзья, я хочу прочитать для вас один новогодний стишок. Коза сказала: «Год прошел». «Год пролетел», — сказал козел. Услышав этот разговор, затеяли козлята спор. На крыльях год или пешком? А Новый год пришел тайком. Он наступил под Рождество, но неизвестно, на кого. Так вот, друзья мои, желаю вам, чтобы Новый год на вас не наступал, чтобы он вас окрылял и вдохновлял, и чтобы у вас было много-много радости и счастливых-счастливых минут.